Минув місяць з останні акції протесту. А ситуація Слов міськводоканалі зовсім не зрушила з мертвої точки. 26 січня працівники підприємства знов вийшли страйкувати. Їх вимоги не змінились. Виплатити в повному обсязі заборгованість по заробітній платі та звільнити генерального директора Володимира Байрачного з займаної посади. Ми на роботу ходимо, виходимо. Вот. Но нам за это деньги не платят уже в течение полугода. Вот. За что выходить и как выходить? Всю жизнь это было дотационным. Вот. Сейчас наши городские власти вообще ни на что не реагируют и не хотят. От у нас так, поменять директора. Ну, давайте поміняємо, в принципі, директора. Следующий директор скаже, я нічого не знаю за предыдущого. Протестувати водоканальці розпочали ще зранку. В понеділок жодна ремонтна бригада підприємства не працювала за заявками. Каналізаційні затори і витоки води у місті не усувалися. У такий радикальний спосіб працівники комунального підприємства, що опинилися на межі банкрутства, намагалися привернути увагу керівництва міста до своїх проблем. Требування одно. Платить задолженность по зарплате <coughs> больше других за трех месяцев. за 6 месяцев сегодня утром какая была акция что что было ничего не было просто не выехали и все вот. где-то там порывы никто никуда не выезжает <coughs> и выезжать не будет до тех пор пока не погасят задолженность зантул приезжал к нам но ну, ничего конкретно нам же ж не сказали нам как всегда обещают Просто на, нагло в, ли, еще в лицо врут. и все. А завтра посмотрим. Итак, этими завтраками мы сюда приходили где-то месяц назад. Нам говорили, ребята, Ну от-вот-вот-вот от, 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 і от-вот вже от, дліться вже полгода. Ніхто нам не збирається, Чим нам всім здесь платити за комунальні услуги людей виселяють з квартир, де їм, що їм, як їм. Я, ніхто об этом не знає, і ніхто не хоче говорити, і ніхто нічого не обіцяє, ніхто нічого. Ну, в общем, живіть як хочете. Діти до конструктиву із генеральним директором КП трудовому колективу не вдається. Всі проблеми ігноруються. Тому водоканальці наполягають на достроковому розірванні з ним. трудового контракту. Как только вот эти вот собрания директора постоянно нет. Он то на больничном, то он где-то там я не знаю где его нету никогда здесь. Он ні з ким не хочет разговаривать, Он читає, що ми не только нету, Його нету и на роботі практически. Протестувальників запрошують до великої зали виконкому. Однак серед присутніх жодного представника адміністрації, хоча вони були сповіщені про запланований пікет в телефонній розмові, виконуючи обов'язки міського голови. Особисто запрошують директорів водоканалу взяти участь у заході. Ініціативна група вкотре озвучує вимоги. На першій акції протеста ми требували. Я зачитаю. Выплатить задолженность по заработной плате до 31.12.2014 года. Второе. Выплатить текущую заработную плату за наявку в полном объеме до 29.12.2014 года. Третье. Выполнить требования по охране труда, режима труда и отдыха, которые зафиксированы в коллективном трудовом споре. На данный момент из этих требований администрация не выполнила ничего январе месяц, вы сами прекрасно знаете, 6 января было выплачено 70 гривен каждому. Где-то 16 января было выплачено по 100 гривен. На данный момент, на 26.01, больше никаких выплат никому не производилось, потому что администрация говорит, что они выплачивают по суду. Да, это так происходит, но людям деваться некуда было. Все начали подавать на суд. На сегодняшний день у рабочих теряется терпение ждать, когда наша администрация начнет что-то делать. И они обвиняют нас, то, что мы незаконно создали инициативную группу, хотя это законно. Вы видите, сколько людей уже пришло на вторую акцию протеста. То, что нам они доверили решить эти проблемы. Администрация до сих пор не села за стол переговоров и никак не хотят решать наши Хотя это можно сделать, не вступая в спор и решить все конфликтные ситуации. Город помогал, помогает и будет помогать. Сейчас, э, чуть позже я озвучу какие шаги, я предпринимаю лично для этого. Но я считаю, что в принципе обеспечение текущей заработной платы это, это обязанность руководящего состава. И когда мы вели переговоры, в том числе э, с, э, с управляющими предприятиями три месяца назад два месяца назад месяц назад всегда звучали заявления, что они смогут организовать работу так, чтобы это хватало. Если сейчас все-таки это не происходит, значит давайте искать варианты, как мы все-таки будем реорганизовывать работу внутри предприятия, чтобы оно обеспечивало. До відповіді закликають керівників підприємства. Виконуючи обов'язки генерального директора Олексій Шурко обмежився присутністю на зборах і говорити відмовився. невдоволення трударів зашкалює. Слово тримає комерційний директор підприємства. Ну, за што што мені? Я Не хочу роздражати публіку, просто не хочу. місце Моїм людям, які котрої пати я водітель. Я учився на воділя, але не на директора. Я свои обязанности выполняю от некоторых лучше в сто раз. Сейчас у нас погашается июльская, сентябрьская, августская зарплата через суды. Текущая заработная плата, то, что Олег Вячеславович сказал, да, действительно, обещалось руководством, что будет выплачиваться и за ноябрь погаситься, и аванс за декабрь. В настоящее время денежных средств просто их нет. Без помощи, без помощи. Дотации мы не проживем. Если вы считаете не так, меняйте, убирайте десятого директора, пожалуйста, ну. Хай, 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 это надоело, понимаете, хай. Кого-то устраиваешь, у директора меняется, бардак остается, ну. И то, что говорит, голова действительно, мы должны сами на себя работать, ну. сами получать зарплату. Но в этом кураже мы никак не можем, ни один год не проработаем нормально. Десятый директор, уже я вас прекрасно понимаю. Я в такой же самой ситуации, как и вы. Тоже. Так, сколько вы лет работаете? Скажите, пожалуйста. 16 Я полтора года. Кто 16 лет это все разбил, вот это все? Вы хотя бы посмотрели, как Краматорский родоканал, какой цветочек, ну. И какой у нас болото, ну. Так что это его за три месяца или завод его разбили тут, горводоканал. Его годами не поднимали, вы это прекрасно знаете все. Я констатирую факты. Факты не надо, нам деньги. Факты нам не надо, нам надо деньги. Нами заработали. За факты мы не проживем. Население придется ответ ваш, не спорят эти факты. Они скажут, Горглаз, энергонадзор, за задолженность придет, он не будет спрашивать, что ему показать, табульку или что. При поступлении двух миллионов у нас только, только свет и зарплата 2 200. Ну. Я не говорю уже ни за машины, ни за что. Значит, давай. Чтоб город жил с водой, со стоками. Обеспечение города. Мы в полкоме, на каком там собрании, я говорю, где мы отходов, это зарплатная плата. Это закон Украины, это закон договора нашего. Они мне кричат на электроэнергию, им ВСМ нужны. Нет, вы платите зарплату, а потом все остальное на ВСМ и на электроэнергию. Зневірених працівників підтримав представник відділення Національної служби посередництва та примирення Артур Хімчак, який повідомив, що сідати за стіл переговорів з вирішення трудового спору з колективом керівництво водоканалу відмовляється. Доведення до, до вічої працівники багатостраждального підприємства закликали міську владу притягнути Володимира Барачного до кримінальної відповідальності. 25 ноября був у нас зареєстрований колективний трудовий спор. Ми хотіли мирно з вами вместе разрешить эту ситуацию. Была надежда, что Байрачный сядет за стол переговоров вместе с исполковым, с депутатами, с нами, найдет решение этого вопроса. Он клялся, что он сможет это сделать. Но по истечению времени он не то что не выполнил свои обещания, он начал нарушать все, что возможно. Не только ГЗОД, но и закон о порядке разрешения коллективных трудовых споров, конфликтов. А в этой ситуации что он сделал? Не пойдя на переговоры, он подал в суд на нас и на инициативную группу, а соответственно на всех вас. А правильно ли вы выносили свои решения, а правильно ли вы принимали эти решения, а правильно ли вы подписывали подписанные листы, а правильно ли звучат ваши требования к нему? Артур Борисович, а брать не надо, вот. Не надо брать, а брать не брать. А Слышите, я какая. Понимаете? Мы бы могли еще месяц-два месяца назад решить вопрос. Течение. Я не получаю в течение полугода заработной платы. Я живу на зарплату жены, которая не может обеспечить никого, грубо говоря, ни меня, ни сына, никого, никого. Пусть меня поймите тоже. Я не могу. Я хожу пешком на работу из-за того, что я экономлю на этом. Вот вы меня поймите. Вот почему мы не можем на него коллективно составить письмо и его, на него подать в суд, чтобы он был. У него была уголовная ответственность, уголовная ответственность за то, что он нам не заработную плату. Я думаю, это можно. Я думаю, это можно. Его нужно посадить. Ему нужно посадить. Согласен. То письмо, которое вы мне передали с фактами, я уже передал в прокуратуру, передал в городе. Сейчас Следовательно, например, у нас вы, э, вынимают документы по горбатоканалу. И на нас запрос родился открыл уже криминальный два по фактам там, использования не целевое использование и еще. Мне ничего лично, не ни Владимир Петрович, я его знать и знаю. Мы с ним действительно, как вот э, коллеги подтвердят, он появился как красное солнышко, обласкал всех своей лучезарной улыбкой и исчез. Вот. Мы разговариваем только по телефону. Ну, к сожалению, так. И мне ничего личного нет. У меня единственная моя задача, как городского головы, исполняющей обязанности, чтобы работало предприятие, чтобы, ну, есть трудности, они всегда были, но ну, как-то решались. Вопрос действительно в диалоге и в компромиссе. Диалога нету, Диалога нету, а, ну, можно по-разному относиться к Алексею, который тоже исполнял у вас обязанности, и сейчас председатель временной комиссии. Но он точно так же на исполкоме, Света, присутствует, что у него тоже они не смогли наладить диалог. То есть сначала он встретился один раз, и все, потом исчезли из вида а, ну, визуального как и директор, так и все, что должен был оказать. А бы заспокоить недовольных працеденков стратегичного предприятия, Олег Зонтов пропонует компромиссное решение. Действительно, пока он на больничном, уволить мы его не можем. Поэтому, пока он вы не выговор, появится, заслужим и разогреваем. На сегодняшний момент я готов готов возложить исполнение обязанностей генерального директора на любого Не ково укажуть карікрім того, міська влада для часткової виплати зарплати знову знаходить кошти у міській казні для фінансової підтримки підприємства, які будуть виділені найближчим часом. Але водоканальці мають повернутися до своїх посадових обов'язків. На Дано поручення сутра вамі же я присутствував з губернатором Я зв'язався переговорив. на сьогоднішній момент. на жаль, немає обласного бюджету а депутати обласові, ли саботують, то ли не збираються. но они не собрались на областную сессию, областного бюджета нету, поэтому э, сейчас о деньгах из области говорить вряд ли возможно. Но я все равно, если он завтра из Мариуполя, он буквально 15 минут ну, до начала нашей встречи разговаривал, он привет, я буду с ним встречаться. В сегодняшний момент, вы знаете, в том числе опять чрезвычайная ситуация по Донецкой области, у нас стратегически важное предприятие, вот, ну, ну это очень серьезные вещи. Поэтому еще раз, если вы кому-то доверяете своего коллектива, вы сейчас определяете кандидатуру, я своим распоряжением назначаю его исполняющим обязанностям. Со своей стороны, как городской голова, я предпринимаю меры, чтобы изыскать дополнительно из городского бюджета еще дополнительно к этим 400 тысячам еще 1 миллион гривен. Вот. И я приложу все усилия, чтобы в пятницу мы смогли на очередной этих миллион уже миллион четыреста перекинуть вам на счета. Больше ни у меня ни у кого ну ничего просто нет. Знов торкнулося питання повернення підприємства до областного підпорядкування. В Восьмом году мы ушли с Облводоканала с области ушли. У нас проблем не было до того, как только мы пришли в город, у нас стали проблемы. Че в деньгах. И нам постоянно помогали дотации. рыбачук помогал, и Штепа помогала дотации. Всегда нам добавляли денег. Сейчас вот вы говорите, что вот, деньги... мы разве вам не помогли? Я вам только что рассказали. Во-первых, летом дали 2 миллиона, в ноябре миллион, в декабре 400. Сейчас миллион опять нахожу. Но... Но, но помогать тогда надо, когда я еще раз говорю, есть диалог и понимание. Я задавал вопрос опять же в области, готовы ли вы нас взять. Нет, не готовы. Ну, причина как была доставлена. Я уже не согласен, я получил согласие депутатов, вот опять же Савченко подтвердил, что мы готовы были оставить кредит на себе, то есть мы готовы, город готов выплачивать кредит, не имея его, но готов. Возьми. На сегодняшний момент э, в самой организации ОД Донбасса достаточно сложное финансовое положение. Там тоже задолженности огромные по заработной плате. И мало того, там сейчас это предприятие ну, разделено на несколько. Часть находится на оккупированных территориях, часть официально в Мариуполе зарегистрирована. Поэтому там есть сложности и на самом деле ну, ну, в данной ситуации никто этого рассматривать не рішення аби не гаяти час, трудовий колектив розпочав добирати гідну кандидатуру на посаду виконуючи обов'язки генерального директора водоканалу. Пропозиція надійшла Миколі Канівському. нет. По, по, причине, по, по причине, по многим причин. <существует> Поймите меня правильно, правильно поймите. И как вот в одно время говорил Тагадай, чтобы давать согласие, нужно бомбить кое-какие наши службы в Украине. Понимаете? Или а, понимаете? А, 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 поэтому Это скандалы, ссоры и прочее. Я, к примеру, не хочу на себя брать такой ответ. Не знайшовши кандидатури, вирішили створити комісію, яка б контролювала господарчу діяльність підприємства в частині видатків. Коли ви бачили фінансовий відчот нашого руководства, багато дуже питань, куди у нас уходили гроші. Це статті Рубероїд, який я не знаю, там у нас 600 тысяч купленный. Где он делся, мы еще не проверим. Куда уходят у нас деньги на ГСМ? Это в октябре 194 тысячи в месяц. Просто вот эти деньги, куда они уходят? Почему мы задаем один и тот же вопрос, где наши деньги? Почему они неправильно расходуются? Если Директора мы сейчас исполняющего обязанности не выберем, то давайте сделаем комиссию. По поводу расходования средств, контроля над расходованием поступающих средств, нет у меня никаких возражений. Я думаю, у руководства всего остального тоже нет никаких возражений. Посему э, я предлагаю э, на основе инициативной группы сделать эту комиссию. Но при этом... Э, мы будем брать из каждой службы по человеку. И если мы обделим водителей на ГСМ, то гараж не поедет никуда. Только, допустим, водитель может сказать действительно, что такое количество ГСМ будет тратиться. Ну или главный механик. Или главный механик. То есть я не говорю, что конкретно по мне. То же самое абонентская служба. Если мы не возьмем оттуда человека, то у них возникнут претензии. И это бомба в нашем коллективе. Давайте мы обдумаем этот вопрос. значить, з вашим пропозиціями я з удовольствием завтра ознайомлюся. Знов повернулися до заборгованості. Розмови розмовами, а родини годувати потрібно сьогодні, а не колись, наполягали водоканальці. Та підкреслювали, що без грошей тільки раби працюють. До кінця тиждень, ми щось не Хоча, давайте так. Я могу пообещать, что эти деньги окажутся на вашем счету завтра, но я совру, поэтому я говорю, что реально сессия сможет рассмотреть вопрос о выделении финансовой поддержки предприятию «Горводоканал» в размере 1 миллиона 400 тысяч гривен 5 дней в пятницу. Уже майже у фіналі зустрічі в разговор вмешались активисты. Проте гучні промови викликали лише обурення роботях. Що вони вам пропонують? У вас вкрали зароблені вам зарплату. А, що вам пропонують? Украдемо інші дамо вам. Завтра прийдете інші, скажуть, дайте нам зарплату, крадемо ми дамо вам. Я вам просто пропоную по-перше. Ну, якщо вже почали, то йдіть до кінця. Це я вам однозначно кажу. Я особисто потерплю. От. Я просто хочу, щоб ти, хто вкрав вашу зарплату, притягли до відповідальності і посадили так, як положено, і стягнули з них усе, і ці гроші раз. Друге. І ще один такий вихід. Тут у вас есть, активы, майно, предприятие. Они сейчас говорят, незаконно, ну но в законе сейчас в Украине нема, просто уже всех не велювало, что можно. Хай его распаёвывают, отдают вам в выгляде акций, и вы станете акционерами, и будете отримывать дивиденды по результатам вашей работы. Вот два шляхи. А то, что вам пропонуют сегодня, все это чепуха. Я вот сейчас послушал, чепуха. Олег Ильич ну просто чепуха. А кого вы возьмете 1,5 миллиона? Скажите мне, пожалуйста. Школа, десанта! Для чого ми доходимо це до абсурда? Треба знайти винну. Раз. По-друге, розбаювати майно, видати людям активи. А так ви хочете до мене вкласти, чи що? На сесію винести одне простое питання. Причому тут вийшло. А, ви а ви придавати указ до інших, чи що? Вилізте сість. А що? З чого? Зиші зарплати. З, зарплат? з бюджету городу. А де вони беруться да? з да, з не. Не пихать, так? З ним платить. Так не треба дихати таким людям? Вам пропадуть учасників ці. Не може постатати 600 мільйонам літерів пропасти. Ви хочете завтра, щоб вам дали гроші. А після, а після завтра знову граву, Ви цього хочете. Я вам просто кажу, так дивіться, ідіть до кінця, вирішили сартувати, страйкуйте, хай сюди приїжджає з міністерства комісія. Тому що тут Словянську ніхто розбиратися не буде. Тут вони а, а чому не комісію, Хто таке лісов, я думаю, ви знаєте, да? при нього, що все було класно. Коли да повіли ці э, насосні станції, хто це робив, хто ці кредити кудись там затирив, Куди це все ділося. І ці вони сьогодні очують ці комісію, і поки сюди мінімум з міністерствами криди нічого не буде. Я притягаю людям йти до кінця. А зарплату вони отримають. Коли вони підуть до кінця, куди і все буде плано. Завершилось зібрання черговими обіцянками, які не задовольнили працівників, що вже півроку вимушені працювати задарма. Если у вас детей нет, работайте без денег. Не работает. Не работает.